Вчера в театре. Сидел вчера в театре, на втором ряду, и фаршем философии задумчиво кормился. Решил, на эту пьесу больше не пойду. Играют слабо, но остановился. Застыли мысли, пригвоздился взгляд. Запела за кулисами гитара. Сочна, сладка, как спелый виноград. Пылкая молодость в халате санитара. Блондиночка, актриса, медсестра, огнем красы своей рассудок мой спалила. Стрела Амура, лезвие мастра, и за секунду наповал убила. Хотел после спектакля подойти, но обручальным золотом рука ее сверкнула. Судьба мне камнем встала на пути, и вновь душа в обиде утонула.